И всем привет, мои дорогие друзья, с вами я, Макс, и сегодня на сервере Лава Крафт, на сервере Лава Кланс. И сегодня, ребята, я вам хочу показать, что я построил за этих несколько дней, когда я не выпускал видео. Во-первых, я здесь поставил мне систему и набивал с мобов эти монетки. Ну, эту монету мне подарили, и... как он называется, уже забыл. Тотем, он мне тоже мне его подарили. Так, вот я еще копал руды, и мне выпало 5 медалек вроде, да? Да. Так, немного я вот руд копал. это простые кристаллы, а руды мне вот здесь стоят. Немножко я их поставил. Так, скину сейчас вот сюда. Так, магазин я здесь переставил. Ну, был на моем магазине моем магазине, здесь стояли за один сундучок пирата. Вот это я сейчас поставил за 100 кварц кристаллов. Сейчас я как раз попрошу славы, чтобы он мне поставил варп. Так, также я достроил э, вот эту часть замок. Доделал эти дорожки, поставил забор. Также я сделал... как это правильно называется. Ну, короче, вот так еще доделал. Ну, везде, э, ну, везде я так сделал. Потом мне друг еще зайдет, доделать башню. Да, ты потом еще за заметил в начале видео, здесь я еще построил колбочку. Здесь я буду ломать руды чтобы модблак от не Чтобы модблак от территории мне попросить. Также я здесь буду открывать сундучки пирата. Так, э, как раз насчет сундуков пирата. У меня здесь есть 25 сундуков пирата. Э, на спауне у меня есть э, 16, да, вроде? Да вот 16, 16 это 8 сундуков, вроде как. Да вот 8 сундуков. И на лавотечке PP1 у меня есть там тоже около 50 с чем-то сундуков. Может, как раз я их буду открывать, скорее всего. Так, что я еще делал? А, да, мне еще здесь мой друг доделал. Э, так, я сейчас возьму кушать. Вот он, это все как было, все по старому. Вот, вот автокрафт он мне доделал, чтобы можно было хоть что-то крафтить. Вот это по фине пока что крафтить. Так, что еще мы делали? а, я может кому-то показывал, может нет. Здесь мы еще делали от ферму адского наруста, и сейчас я пока что это все сломаю. Так. так вот, ребят, смотрите, сколько у меня вышло адского на нароста. Вот и плюс я еще где-то здесь поставил около э, полтора стака примерно, я не считал. Так, О, блин, надо было скинуть то. Да. Так, закрываем. Ну, это я на стриме делал с моим другом. Вернее, это он делал. Так уж здесь ферма тростника. Просто на речах нажимаете поршни тростник ну, э, ломают. Он, по идее, должен пасть в воду, и он типа так скатывается сюда, вот. Это ну, всегда так срабатывает. Так, забираем, забираем, нет, да? Вот этот пофиг и сломаю. Так, здесь, что здесь? 55. Еще нету больше. Они есть. Почти, короче, стак. Это не всегда так. Также здесь у меня есть ферма э, ну, морковки и пшеницы. Вот. Сколько здесь уже. Ну, я, конечно, не буду ломать. Я думаю, каждый знает, как эта ферма работает. Просто нажимать о речах. Здесь вот вода, э -э ну, эти <coughs> полублок. Ой, ступеньки входят вниз под поршнями. И вода просто это все-все-все забирает. И просто просто нам это все сажать и все. Так. что я хотел вам еще показать? Э -э да, конечно, насчет кристаллов. Я эти кристаллы пока что продавать не буду потому что сейчас они, ой, сейчас они пока что, ну, не очень дорогие. Сейчас про э, эти шахты, они еще наполнены этим орудами. А когда, ну, при, ну примерно пройдет сейчас где-то месяц, я думаю, ну, неделя, может, еще, и я тогда продам их. Потому что сейчас они не такие дорогие, а потом они примерно вырастут немного в цене. Ну, там мне, правда, так Макблак подсказал. Так, что еще? Кстати, насчет сундучков пират. Если вы хотите, чтобы я открывал много сундучков пирата, кто может, кто хочет, может ко мне ты э -э -э, тпхнуться, если когда я буду на сервере. Или просто, когда я буду, ну, когда мне поставлю варп, вот мой варп когда будет варп, можете просто мне... Ну, я здесь потом поставлю сундучок, куда вы сможете скинуть сундучко, сундучок, если вы захотите. Или просто, если не будет сундука, просто скинете сюда. Ну, например, это сундучок, вот я скинул, вот он появился здесь. Кстати, вот это лотерея не обман, вот какие здесь вещи, вот, они все тут. Также, вот, э, сейчас рушак только надо поставить, вот, это все. Так, также здесь, но просто смысла как бы обманывать нету. И тут. Вот. Достаточно нормально. на два урана. Вот. И также мне здесь руды за материю. Вот. Все. Кстати, напишем славе. Так, мы сейчас Слава придет поставить варп. Также вот эта доска дан, ну, людей, которые мне давали вещи. Вот кто хочет попасть в эту доску, просто дайте мне какие-то любых ресурсов, я вас буду сюда добавлять. Это не так уж и сложно, просто дай, дайте мне каких-то любых, любых ресов. Даже просто, ну, возьму э, таблицу и и напишу вас них здесь так это вроде все что я хотел вам показать ну что наверное наверное на этом будем заканчивать ну что ж ребят, всем спасибо за просмотр обязательно подписывайтесь на канал не забудь поставить лайк всем спасибо за просмотр подписывайтесь на канал ставьте лайки всем удачи всем пока пока